опять эмок. Молодой Дунай, ранняя весна, Париж в июне. Пока на животных, но все сводится к одному. Клубника и огурцы помогают справиться с проблемами глубочения, неплохо влияют на память и способность мыслить. Конечно. Что ты правда все мне потом? Опа! Ой-ой-ой, тормози. Ой-ой-ой, тормози. Слушай, человек-то жив, нет? Помочь, может, надо, ё-моё. Блин, если это светлит, пойдешь, хана. О, моя! Сейчас слора. Баба за рулем. До Екатеринбурга. Вон, видишь, вон, наверное, на заправке приехали. Опа! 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 О, блядь, сейчас шибанет. Ёб твою Блядь, мать! как он Прикинь? мужика-то не зашиб? Пиздец! Да не очкуй. Как не очкуй нахуй? Ой, блядь, Ты что, нихуя себе не очкуй, ебать, смотрите. тихо, не очкуйте, нормально все. Ебать. Нормально, все нормально. Не очкуйте, все хорошо. Все, заебись, Есть, нахуй. прошли.我身体去年跟今年就差很多，不知道为什么。哎。
Опа, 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 опа! Американец пошел в суд из-за Шерлока Холмса. Это как раз же на том же месте.